обсудить. Мы должны э, вот, привлечь вас к этому процессу и э, проводить демонтажи после того, как мы это обсудим на нашей рабочей. Части. То есть есть документы, нет документов, надо демонтировать, не надо демонтировать. Если мы определились демонтировать, то тогда у нас нет вопроса там окружить, э, охранять и так далее. Принято общественностью, администрация помогает организовать процесс, общественность помогает нам. Э, стоять процесса, да? то есть как бы, для того, чтобы все были мы. Вот э, если мы таким образом принимаем, да, то есть как бы, вот, такой график работы и э, можем вопросы-ответы, а можем дать э, слово предпринимателям для того, чтобы вы после э, представления, да, схемы, чтобы вы рассказали свое видение этой схемы, да, то есть как вы видите, как с ней работает удобно неудобно надо не надо таким образом поскольку мы же обсуждаем да как бы, то э, даем слово по максимуму всем поэтому наверное все-таки э, инициатором э, создания комплексной схемы давайте дадим слово правильно вот, э, если можно можно с трибуны можно сидя доброе утро. утро всем ну, по поводу создания комплексной схемы то есть он ее год назад создал Она была что это такое? Если сказать простым языком, это карта города, на которой определены места размещения, места размещения временных сооружений. Единственное, что в этой есть определенные места, но не конкретные временные сооружения. То есть, чтобы стать на это место, человек подает документы и оформляет на это место. По изначальному Сейчас планируется, что будет выдаваться документы по рассмотрению следующие критерии. Сколько человек стоит, как долго он занимается этой предпринимательской деятельностью, оформлял ли он паспорта, получал согласование, платил бюджет. То есть приоритет будет надаваться тем, кто уже э, долго в этом бизнесе и на законных основаниях. Что сейчас предлагается обсудить? То есть как ваше видение комплексной схемы, то есть где должны стоять временные сооружения, Какое их нужно, должно быть функциональное назначение, площади. Пере... Надо понять. Здесь должен быть баланс интересов как предпринимателей, так и местных жителей. То есть они должны прикрывать проходы к метро, они должны освободить зону эвакуации, 20-метровую зону. И хотелось бы, на чем еще обратить внимание хотелось послушать вас, как вы видите, то есть какие предложения принимаются в комплексную схему, какие не принимаются, по каким критериям, то есть определять места, то есть чьи предложения принимаются, чьи не, не свой место размещения киосков и свой зон ограничения. Те киоски, на которые на данный момент находится в зоне ограничений, то есть это 20-метровая зона от метро, 20-метровая зона от остановок, перекрестков, предприниматель может предложить альтернативное место размещения своего временного сооружения вне этих зон, но они тогда уже будут, соответственно, отвечать предостроительным нормам. Год назад. Мы прекрасно помним. Я Для кого это делалось? Я прошу прощения. Представитель ассоциации Центр Сулер Владимир. Мы прекрасно помним, как господин Лавров, его представители при той власти, вот в Соломенском районе очень активно озвучивали об этой комплексной схеме. Вот. И к чему это все пришло? Вы опять ее толкаете, Вы ничего нового не придумали. Теперь еще раз расскажите народу наши предложения. Я думаю, что сейчас люди будут подниматься, будут говорить. Я думаю, что на сегодняшний день о том, о чем говорит голова Дарницкого района, вот я бы. Вот в этот момент немножко акцентовку ударил именно по этому вопросу. Макс стоит 15 лет, как вы считаете, он закон санут? Да, со всеми документами. Если Макс стоит 15 лет, он имеет паспорта, он имеет привязки, он имеет все разрешительные документы. На Макс оформлялись договора аренды Земли. Люди платили и платят на сегодняшний день этим договорам аренды земли. Платят налоги на землю. Люди платят сюжет. Люди стоят. Смотрите, по поводу, э, как, как будете стоять бальзама система, например. Человек стоит на этом месте 20 лет, например, 15 лет. Столько это, столько это баллов. Человек получал паспорт привязки, столько то баллов. Человек получал согласование, столько то баллов. То есть новый не сможет ну, конкурировать с вами, который стоит долгое время. Человек размещен на этом, э, киоск размещен на этом, столько это. Э, оплата бюджета, оплата земли, оплата земельного налога. Тот, кто -то размещается давно, у него эти все платежи есть. а Человек, который попытается новый зайти на этот рынок, ему это ну не, он не сможет с ним как даже по количеству баллов. А И они наберут эти баллы точно так же, как и любой другой предприниматель. В результате получится война. Такую, как у нас уже что? У нас первый раз был бой, мы первый раз воюем. Мы ставили палатки под администрацией города. Мы стояли обстаивали наши киоски при демонтажах. Мы это все делали. Мы будем это делать дальше. Только это будет опять отчаянно. Не скрываю. Я изначально был в рабочей группе по разработке именно этой схемы. Я ушел из этой рабочей группы два года назад, потому что я понял одно, что схема опять разрабатывается под красивыми лозунгами, все в те же дыры. Все в те же черные дыры, в которые будут уходить и деньги, и бюджеты, и предприниматели, и все будет все точно так же. Вот как бы это мое личное мнение. Я думаю, что это мнение ну, многих предпринимателей. А если говорить о, допустим, альтернативной схеме, которую предложил Геннадий Игоревич, то я вам скажу, что да, это действительно, вот когда мы увидели ее, да, когда мы начали пытаться работать с этой схемой, то мы увидели, что это действительно то, за что мы, извините, 15 лет ходили по всем администрациям. С тех пор, как, э, смотри, с тех пор, как начался э, ну, откровенный беспредел Черновецкого, в частности, как только начали отменять районные договора аренды земли, скажите всем, в городе начался беспредел. Бардак! Начали Бардак! Бардак. Сидеры, всевозможные, участия, там еще какие-то участия. Есть бюджет. И в бюджет нужно платить деньги, а не на козырь уже, на кусты, да, параллельно. Я от себя хочу отметить только одно, что приоритет, конечно же, подаваться тем предпринимателям, которые стояли давно, которые городу официально платили платежи за то, что они давно находились. А приоритет по демонтажу в первую очередь отдаются 20-метровой зоне станции метро и тем мафам, которые стали после апреля 2013 года. И это в принципе не дискутируется, потому что они даже не могут проплатить боевую. Никак. отличается наше предложение. Оно отличается только в одном. А, департамент говорит о том, что он разработал схемы, да, на которые стоят точки, на которые должны попасть предприниматели. А, наше предложение заключается в том, что есть мапы, которые должны попасть на эту карту. У нас открытая карта, у нас в Замниском районе. мы не будем знать, каким образом, э, какие марки у нас помечены, какие нет. Общественные организации обратились в районную администрацию и предложили использовать э, ресурс, который называется СНИКРОП, бесплатно, да, то есть как бы, давайте попробуем с ними поработать. В э, чем заключается эта идея? На каждую малую клинику, общественной организации и представителя э -э, интернет-ресурсов. Три человека шли, обходили каждый мах в районе, на каждый мах наклеивался QR-код, и шла привязка, долгота, широта. У да, нас каждый мах получал себе некую привязку. Потом этот мах есть с фотографией Начиная с 2000, приблизительно 2005-2006 года, да, когда работали еще районные советы, которые с 2006 по 2010 год давали более-менее полную прописку по документам, паспортной привязке и так далее. В 2010 году система сломалась и в течение 4 лет власти менялись, да, и даже не с 2010, а где-то с 2008-2009 -го, -го года, когда Человек отобрал эти полномочия. 2009 по 2014 год у в Чикарда появлялись всевозможные документы, но люди платили какую-то по его участие, люди каким-то образом получали эти документы, кто-то их системой э, бальной, да, как бы набрал определенное на количество баллов, получил э, некий документ, кто-то в течение ближайшего времени мы будем довносить документы предпринимателей, как только мы внесем. Если это будет достаточно быстро, мы проведем следующее заседание рабочей группы, некий круглый стол и так далее. Да, и дальше будет у нас следующее заседание нашей Нормандской группы. Обязательно.